Всем привет! Вы решили сделать обзор на яйца. Короче, это штучно идут. Вот такие нормальные. нормальные яйца. Штучно вот такие есть цена за десяток. Вот идет 63,50. Курс доллара 41,25 такой так вот и тут уже покрупнее яйца белые такие вот квочка вот такие вот красавцы здесь уже идет цена 7490 вот есть за 7990 за 80 можно так округлить квочка домашняя еще наверное не ну они такие же самые как вот эти квочка только темные по размеру такие же самые. Но ну, может быть, красивые. Ну, за 80. Так, есть вот такие вот своя линия. Это обзор сейчас сделаю в магазине АТБ. Есть вот такие своя линия за 79. 78-90. Будут поменьше, чем квочка домашняя. Вот такие вот. И другого цвета. Но это прямо красавцы. Так, это у нас своя линия. 10 штук, вот такие вот яйца. Вот такие вот яйца. Они неплохие. Но не 78, 90. За 20 гривен еще можно взять такие. Так, далее. Вот такие вот есть яйца куричи. Первая категория S1. Вот такие вот. Тоже нормальные. В принципе, цена. 74,50 за десяток. Дальше идет полтавский. 70. 4,70 вот такие вот Вот такие вот, мне кажется даже поменьше чем атб -шные будут Вот такие вот красавцы Полтавские яйца Вот такое с бабусей По ГОСТу типа пишут Так, есть еще вот такое полтавское яйцо Высшая категория Вот такие красавцы тоже Полтавские яйца 79 60 за десяток. Потом Ясен Свит. Упаковка 10 штук. Размерчик вот такой вот идет. Вот такой размерчик нормальный. Ясен Свид. 74,90 хороший. И остальные на сегодня магазин АТБ. Магазин АТБ. 18 листопада. Вот такие вот красавцы. Ясен Свит такие бы я купил. Ясен свет. Шукай промокод в середине. На Мегого. Бесплатно будет. Справжний велетень. Ясен свет. Это у нас виробник кто? Это у нас село Ромашки. Белоцерковский район, Киевская область. Ясен свит. Ну, вот такой обзор был на яйца. Сейчас думаю, это Цена сильно завышена. Все, будем прощаться. Всем пока. До скорых встреч.